«После ветра и мороза» — стихотворение Анны Ахматовой. «После ветра и мороза было, любо мне погреться у огня. Там за сердцем я не углядела, и его украли у меня. Новогодний праздник длится пышно, влажны стебли новогодних роз, а в душе моей уже не слышно трепетания стрекоз. Ах, нетрудно угадать мне вора, я его узнала по глазам, только страшно так, что скоро, скоро он вернет свою добычу сам».